дела. Да, нормально, откуда, нормально. Как лучше всех, лучше всех. Дай бог. И вам. Как, как зовут вас? Вы откуда? Город герой Белгород, а вы откуда? Город герой Харьков. Соседи, мать его. Ну, относительно. Да ну ладно. 80 километров. Это же. Как... Ну, смотрят, по сути, 40 километров до границы. До, до границы 40, да, до... а между городами ну, 80. А, ну, как раз уже. О чем общаетесь? О войне, о войне, ребятки, о войне. Чего ж все о войне, ну что ж такое? А что, Сейчас есть я... другие темы? Я... Давайте пообщаемся на другие темы. По 50? Победы. Мне не покурил просто, чтобы не на камеру. А мне показалось, выпал. Ну может и по 50, а может и покурили. это же дело такое. Скажите, э, что конкретно о войне? В войне, думаю, как же э, все-таки э, когда-то ж край этому должен прийти. Там, мы надеемся, что рано или поздно край этому придет, сто процентов. Ну как? Вот как мой соседний э, город, в который я раньше ездил. Там по несколько раз в неделю э, сейчас это видят. Сейчас я не услышал последнюю фразу. Как город, э, который я любил, который я раньше ездил по несколько раз в неделю, сейчас видит окончание этой войны. Э, сразу вопрос а почему любил? Ну, потому что ездил, отдыхал к вам. У вас все было вкуснее и дешевле. С сейчас не любите. Ну, в плане. Ну, как я могу любить? От, от вас ракеты ко мне летят, от меня к вам. Вот вы ответили на свой вопрос. От вас же тоже ракеты летят? Так я же не спорю. Я спрашиваю другое. Как вы видите окончание? Ну, вот вы, э... окончание. Э, вы где, в каком районе города живете? Я на Хладогре живу. А я на Харьковской горе. Харьковской горы такой нет, к сожалению или к счастью. У вас нет, у нас есть. А, в смысле белгороде? Ну, да. А, в этом смысле. И мое мнение вас интересует или в общем ну, чертах? Ваше. Ну сначала ваше, а потом может быть вы знаете круг своего общения может быть так идите ну, В наших чертах. Вот мое и наверное окружение моего. Я вам скажу, что мы надеемся, что вы, ну не конкретно вы, да, ваша личность, вы как Россия уйдете с наших областей и мы забудем это как страшный сон. Это хорошая сказка. Почему сказка? Ну, потому что Путин никогда не уйдет с ваших областей. Ну, верите, каждая сказка имеет и маленький, маленький такой процент того, что оно сбудется. Возможно, сказки... возможно, возможно. Вы же знаете, сказки основаны на чем? На маленьком реальном событии. Я смотрю, какие сказки. Вот смотрите, западные сказки, там девочка со спичками, Ганс Христиан Андерсон и все иные западные сказки, они основаны на том, что человек попал в беду, но приложил какие-то усилия, он вышел из этой беды. А русские народные сказки основаны на принципе, емельян Дурак сидел на печи и поймал щуку. Понимаете, что это разные сказки? Ну... No. Такое, конечно, ну, ладно, не суть. Я не прав? Ну, я не знаю. Я думаю, ну как бы нет. Ну, каждого вы же понимаете, свое мнение. А вы какие сказки читали в детстве? Мне в детстве что читали? Колобка читали. Колобок – это украинская а, сказка. Ну, ну, конечно, это ж. Ну, а как подробно? Ну, Колобок тоже что-то делал. Он от бабушки ушел, от дедушки ушел. А Емеля сидел на печи. А Иван, был, и... а Иван был дурак. Емеля ничего не делал, правильно? Да, как и Ваня. Как его. и Ваня. А как вы на это смотрите? Ну, то есть, ваше предположение? А -а -а, к сожалению, пессимистическое. Мне кажется, что это будет длиться еще очень долго. И крови попьет много. Это мы все понимаем. И иного э, варианта, кроме как э, бороться, у вас нет. Так мы пока это и делаем на данный момент, и я думаю, в дальнейшем будем. Вы понимаете, в чем ситуация? Если, э, как правильно сказать, э, в связи с многим временем, насколько длится война, не считаем полномасштабку, да, то есть считаем мы начало там донецко луганского конфликта. Если у нас сейчас президент скажет, что э, мы пойдем на переговоры с Россией и отдадем определенные области... Ну, Харькова дадут точно. Харьков не дадут. Я думаю, отдадут, вы знаете, что отдадут и Херсонскую область, и Запорожскую область. Я думаю, Крым, и насчет него вообще нечего там разговаривать, потому что там, мне кажется, уже давно все решено, то он она останется Россия Это лично мое мнение. Харьковскую область. Я прям руб за 100 Знаете, как говорится даю? Я уверен, что заберем мы себе назад. Но если президент скажет, что вот эти области, которые выше перечислила остаются под Россией, и вся Украина встанет. А вы встанете? И я встану. И я, блин, выше Смотрите, я могу апеллировать чуть-чуть другими так фактами, да? Ну, вы будете против такого я, решения вашего президента? Я уже давно стою за, грубо скажем, за Украину, за народ. Я ну, очень вы давно. сотрудник национальной гвардии? Я тот человек, который воюет, очень, очень, очень уже давно. Ну вы, а, да, вы сейчас дома в отпуске или как? Да, непосредственно в отпуске. Да. Вы офицер? Я могу не отвечать на этот вопрос? Можете. Значит, не буду. Ну, то есть, я тот человек, который, я вам скажу, и не только те люди, которые воевали, или этот, любой граждан, и процентов на 95, что вся Украина встанет. Встанет тот вопрос, когда скажут, что мы отдадим те или иные. Они просто встанут, за что, за что, блядь, мы получали вот эти все... Не Я извиняюсь. За что мы получали эти все ракеты, за что мы получали вот эту всю боль, за что гибли маленькие дети, я сейчас не говорю о военных. Вам, вам сколько лет? Ну, мне уже 33, дай бог. У вас есть дети? Да, у меня дочка есть. Она в Харькове? Да, она со мной живет. Ну, то есть со мной, женой и. Верите, когда я там, грубо скажем... Нахожусь на позиции, и когда я знаю, что летит на Харькова С-300, дай бог, последние полгода уже они не летят, потому что, наверное, мы все-таки попытались отбить чуть-чуть. А как не, не дам... недавно было, недавно было, я знаю. Ну, это те, что прилетели 13 ракет, это исключительно было... Ну, не суть, было. Было 13 ракет, но перед этим это затища. Еще еще перед этим у нас каждые буквально два дня, каждую ночь прилетала С-300. Да, у вас вот. сейчас шахеды живут, как у себя дома. Так, шахеды я. В вашем небе сейчас шахеды живут, как у себя дома. Без смс и регистрации. Они пролетают. Они пролетают, но тем не менее, вы ну, же понимаете, что вы же, что как, вы разве... как человек военный, понимаете, что они прилетают время. Пролетают временно. Вы да. понимаете, что они пролетают, но тем не менее, у вас их нету, у вас они тоже есть. Просто об этом не надо никому знать. Вы как сообщаете, что мы сбили, а обломки упали? По поймите, вас... поймите меня правильно. Я искренне на вашей стороне. Искренне. Меня тут, иначе как бандеровцы мне называют. Послушайте, победы все беспилотники, которые. Находятся на территории Украины, когда они залетали. За залетают... сегодняшний вечер э, на территории Харьковской области было порядка 50 шахедов. Ну нет, меньше. Меньше я с полной вам ответственностью говорю, что их было меньше. Ну хорошо, 30, разве это меняет ситуацию? Сегодня они полетали кругами. Мы берем... Сегодня Мы они берем... полетали кругами, а завтра нанесут удары. Ну это же ужасно. 100% ужасно. 100%. У нас много групп, которые работают над этим. Но вы понимаете, что один летит по одной траектории, второй летит по второй траектории, а третий, когда сбивает первого второго, он уже их всех облетает. Конечно. То есть люди Конечно. мы понимаем, Конечно. как это все делается? Конечно понимаю. То есть они они отслеживают, ну то есть они вы или как правильно сказать, отслеживают и действует наше ППО. И, соответственно, они их облетают. У меня хороший друг родом из Харькова. Служил в вашем ППО. Если мне не изменяет память, 164-я бригада. ПЗРКшник. 162-я, наверное, скажем. Возможно. Возможно. Ну, может быть. Нет, мне кажется, 164. Хотя, может быть, 164. Вот у меня сбили. Я, был... я думаю, я был уверен, что 164 но вы меня сбили. Ну, не, не суть месяц назад его перебросили в пехоту. А этот парень, я совершенно четко знаю, что э, полгода назад в трусах и в шлепанцах... Сбил шахеда. Не, не, ш, не шахеда, х 101 С ПЗРК. А это не шахеда сбить. Но его даже не наградили. Даже э, у вас слово есть такое даже без знака, даже ведь знака не было, потому что э, в, шлепанце, я, в шлепанцах я, а в трусах, потому что э, техника безопасности не соблюдена, не соблюдена была. Ему командир сказал: да тебя нужно карать за то, что ты не соблюдая технику безопасности. Я, слышу, я думаю, если такая ситуация была, надо в первую очередь карать именно конкретно... Командира. Да, абсолютно, да. абсолютно с вами согласен. Вы понимаете, о чем ситуация? Знаете, если... Подождите, я вас перебью. Я не знаю, как вас зовут, но ситуация какова. Армия России принимает у вас опыт. И принимает его ежедневно ваше положительное качество она пытается применить у себя. Положительно ли, качественно ли, но пытается. А украинская армия сегодня, с моей точки зрения, закостеневает, теряет горизонтальные связи, теряет гибкость. И мне кажется, это очень плохой тенденция. Вы понимаете, в чем ситуация? Я насчет и то, что Российская Федерация пытается как-то под нас и, ну, могу сказать, таким словом, коси, да, и пытается... Да, знать, да, что конечно, так и есть. Это правда сто процентов, но э, есть много факторов по поводу нашей армии, которые не разглашаются, а которые даже никто не знает. Я с этим не спорю, я говорю о тенденциях. И, но вы не правы. Вот не правы и не буду даже апеллировать, почему. Вы знаете, за последний год, за последний год э, мы перехватили и избили беспилотников, ракет и развед даже дрончиков, которые летали. Не беру даже Харьковскую область, Харьков и во всем, во всем нашем государстве но оно больше, чем в прошлом году. Ну, это, это не удивительно. Это звучит тому, потому что э, у нас есть определенные ресурсы, которые нам дают да, западные страны. Об этом, ну, как бы не будем скрывать, об этом все знают. Я еще раз, я раз прошу, буду... вы представитель армии или национальной гвардии? А могу тут уже не отвечать? Тоже не хотите отвечать? Ну, не то, что не хочу, я могу не отвечать. Можете, я... можете. Ну, просто так мы опустим. А если я мы... сказал бы не можете, то вы бы не ответили? Я бы завалировал этот вопрос просто по-другому и просто съехал бы. Ну, двух словах просто. Насколько я понимаю, вы просто э, волонтер, который занимается активной поддержкой армии. Но не, не это волонтер, я думаю, очень далеко. Это хорошо. Смотрите, я занимаюсь... Я в арте, если в двух словах быть. Ну, это мощно. Ну, возможно, можно. Я, мощно, я это. знаю, что в бригаде хортится. это наш. исполняющая обязанность. Исполняющий обязанности начальника артиллерии э, Александр Григорьевич. Аж не помню фамилию. но это значит, не наша. Ну, хортица же ваша. Э, хортица Харти, А, а хартия, х, она... хартия. Хартия. А хортица или хартия? Хартия. Хортиса? Хартия. Хортица это водка, да. Хортица это водка. Хартия, Хартия, Национальная гвардия. Да, мы нацик, если нас так правильно называют, то есть и тому подобное. Это двух слов. Александр Юрьевич я когда-то знал. Он в Азове еще воевал в 2014-м, потом в плену был, а потом вернулся в армию и а, еще прошлым летом был. А, исполняющим обязанности, обязанности начальной картины. Очень, я очень сильный человек. Ну, это я вообще комментировать не буду, с вашего позволения. Да, я конечно, я, я свое мнение высказываю, я не прошу ваших комментариев. И, дело в том, что, обратно же повторюсь, мы учимся так само, как и учится ваш. Это не правда. Бой... Но мне кажется, что вы деградируете, а российская армия наоборот прогрессирует. И меня это пугает. Но это ваше мнение. Это мое думаю... мнение. И я делюсь, и я хочу, чтобы вы услышали это мнение. Чуть-чуть все идет наоборот. Ну, просто когда армия России начинает рассказывать, вот мы добились того и того или иного, то мы просто молчим. Это вот прав... вы знаете, если это понятно? так, если это так, как вы говорите, то это правильно. Вот вы знали буквально ну, месяц назад, что наши плотники, которые производятся у нас, уже наши то долететь там ну до Саратова например я этого и год назад не знал я Они же могут. я же не разведчик я я больше скажу вы даже не знали что у нас могут быть свои беспилотники Ой, да? перестаньте у вас был Южмар у вас да. э, есть и Харьковский раз, авиационный завод раз, у вас есть Харьковский авиационный институт вот что же думаете, да. что же думаете? Есть... в Генеральном штабе Российской Федерации Раз... сидят люди, которые не понимают, что инженерная мысль авиационная в Харькове достаточно мощная. Ну что, вы, правда? Разбили практически сразу. Что, что? Я говорю, их разбили практически сразу. Там разбили сколько... производственные мощности, а инженер... Раз... инженеры остались. Инженеры остались. Ну, конечно. так о чем? Вы? Половина, дай бог, здоровья дальнейшем, но половина они остались. Да, вы поймите правильно. Здесь прекрасно знают, кто делал э, ракеты «Сатана», кто их проектировал. Здесь прекрасно это понимают. Здесь прекрасно понимают, кто делал вертолетные двигатели. Здесь прекрасно понимают, кто делал самолетные двигатели. Но не нужно недооценивать врага. Вы же сами знаете, все же пошло отсюда, и проектировщики, которые были в Харькове, они ну половина... Я, еще, я еще раз знаю. говорю, я в Белгороде. До войны к нам привозили инженеров из Харькова, которые оформляли разрешение на работу в Белгороде, получали проекты из Москвы, потом возвращались да. в Харьков и, работая в Харькове, делали для Газпрома проекта. Ну, мне это совершенно понятно, что ваша инженерная школа, да перестать ты водку со мной пить. Я курю, а не водку пью. Извини, что я на ты. Не-не, нормально. Вот. Я это прекрасно понимаю. Я прекрасно осознаю, как это все происходило. Санабизм весь московский мне знаком по собственной шкуре. Когда такие великие дяденьки из Москвы приходят и с умным видом рассказывают, как нужно что делать, вообще не понимая, что происходит. Мне это прекрасно да. знакомо. Начнет деградация вот этого всего... И просто мы правильно делаем что, не озвучим и не оложим даже нашим СМИ. Они проценты, наверное, 60%. Знают, что творится, где, куда и зачем. Это делается специально для того, чтобы не было каких-либо ну, вытеков из дне. Хорошо вот, вот, слово, вытеков. Ну, я понимаю, я украинский язык знаю. Я же с с Белгорода. Я, я просто не знаю, как на русском это сказать. Я, ну, я, я сейчас тоже, вот ты сказал, а я сейчас думаю, как же это по-нашему-то утечек. Утечек, да. Да, совершенно верно. Видишь, как оно бывает. И это хорошо, это мы в этом больше говорим. Нет, если а... ты хочешь, чтобы я с тобой говорил на твоем языке, то легко, в принципе. Я украинский... А мне удобно, я, я же с Харькова, потому как, ну, Суржик так, у меня... А я с Белгорода, я в вильно спелкуваться с украинской мовой, слово «Паленица», «Укрзалезница», «Несенитница» — это легко. Нет, ну у нас в Харькове не так все прям масштабно. Мы, у нас тут Суржик или русский. Как не грудь, но ну, все равно. Ну, я знаю украинский язык. Ну, знаю просто громко сказано почему Поним, понимаю могу, могу свободно разговаривать да, ну вряд ли свободно но могу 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 по все дням по все да ну я и честно скажу на данный момент и я думаю что наш диалог на данный момент и пришел к тому тому конкретному завершению когда я больше ничего не могу сказать, и вы больше ничего не можете сказать. Нет, могу. Мне все-таки хочется понимать, ну, когда-то же эта война закончится. Силы и средства сторон ну, нам с тобой полностью неизвестны, но как-то интерполировать мы их можем. Способности к сопротивлению Украины и способности России вести дальнейшее давление на украинские силы примерно понимаем ну примерно понимаем здесь с моей, с моей точки зрения ситуация находится на грани кто первый сломается понимаете в чем ситуация вот сейчас и вот мы все которые там и были и которые воюем и половину не понимает и э, Рада. раду. Я вот так скажу, прям максимально. Да? Ты говоришь и... о политике сейчас? Вы говорите о политике сейчас? Да, да, да. Вот буквально на двух словах и дальше мы продолжим. И когда они сейчас так. и поднимают законопроекты о повышении мобилизационного времени, там буквально до 8, э, 8 до возраста 18 лет? Снижение. Мы... Снижение. Снижение, да. Мы максимально все в шоке. Но у нас с 18 лет служат. А нам не нужны, пацаны, 18 лет. Ну, прям слово, прям вообще не нужны. А разве, разве мы с тобой с вами сейчас об этом говорим? Не, я просто к чему веду. То есть мы, как и люди, которые там были, мы ведем к тому, что сами справляемся. Пока справляемся. Пока справляемся с хорошо Хорошо, Когда... могу, могу тебе, могу вам задать вопрос. Когда... Ну вот, как мне кажется, как мне кажется, мне видится, Курская операция, она имеет военные цели или политические? Я думаю, более военные. Я даже могу объяснить, почему. Интересно, я не очень понимаю. Знаете, это было более отвлечение внимания от того, чтобы не было поступления на Харьковскую область. Если бы мы не полезли в Курскую область, если бы не полезли, максимально вы бы полезли в Харьков, ну, в Харьковскую область и зашли чуть не в глубь Харьков. Так, мы начали операцию Харьковскую в мае. Но... Вы в Курскую вошли в августе. Неужели, а неужели над... не было понятно, что уже нет сил э, на Харьков? Э, ну... Вы смотрите с одной стороны, мы смотрим с другой стороны. Ну, уже, потом... уже было понятно. Любое наступление подобного рода, оно э, может быть успешным только если оно молниеносно, стремительно. Если с мая ну? по э, август э, мы даже Волчанск не взяли, э, продвинулись в Глубокое и не, до, не дошли до Липцев, и Глубокое почти потеряли, то я не вижу никакого военного смысла. Вы знаете, как мы зашли вообще в Курскую область? Ну, примерно, только в общих чертах. Я, о, прямо. Ну, вот понятно, там. по дорогам, марша, Нет, маршевыми вот колоннами. Прям, в прямом смысле прямо. Какого-либо сопротивления или что-то как-то отбивали. Это было, знаете, из рода того, как вы заходили в Харьковскую область в начале, в начале полномасштаба. На улицу Шевченко, я знаю. И охуевшие и никто не знает что делать вот примерно вот я извиняюсь обратно за за мой французский да так вот примерно... а зачем а теперь там э, группировка порядка 60 тысяч и не дай бог вы будете отходить она же на ваших плечах пойдет на сумскую область а сумская область беда это отрезать харьковскую область э, ну сумская область там настолько оккупирована настолько оно все там там ничего нет пока Наших. Но если на, вы начнете на. отходить, то на ваших плечах зайдет Сумскую область и отрежет Харьковскую. Вот беда где. Понимаете, в чем ситуация? Это все продумано, и <плес> чтобы вам. Чтобы, ну, то есть, чтобы вашим пройти в Сумскую область. Там никого будет... не было, а теперь там 60-тысячная группировка. Откуда такая информация что 60 тысяч. Ну, чисто так для меня. Теперь можно я не буду отвечать. А я вам скажу, я знаю, что там ну намного больше. От, от слова. Тем, прям... бо тем более. Тем более. Тем более. Тогда я не вижу военного смысла в этой операции. Э -э сколько перебросили военной техники и людей живой силы на Курскую область? От границы, где Сумская область, э -э Черниговская и Брянская сходятся до Киева 150 километров понимаете где беда так ну вы, вы понимаете что мы тоже готовимся как-то либо Ну дай бог дай бог дай бог чтобы мои опасения были напрасными ну, мы, ну, дай то есть бог чтобы это... мои опасения были напрасными но знаете лучше э, я это скажу чем промолчу да. А оговор... говорил, курю. Не-не, это напиток. Ну, чего, я могу... А, слушай. Да не-не-не, не надо. Доказывать мне ничего не нужно. Это ж вот, буратино. Себек. Да, не более, не менее, буратино. Ну что ж, холодная гора, вы сказали, да? Да-да-да. Желаю вам тихой ночи. Спасибо вам также. Нам не надо. К нам пускай прилетает. Ну, дай бог, чтобы главное, чтобы все были здоровы. Хороший тост, хороший тост. Чтобы все были здоровы. Всего вам хорошего. Я надеюсь, что мы с вами встретимся в мирное время. Выпьем с вами по бутылочке хорошего шампанского. Конкретно шампанского хорошего. Слава Украине. Да, героям слава. Берегите себя. И вы.